Всем привет. Так, машина Kia Carens 2014 года, 135 тысяч пробег. Появился хруст или стук, может появится сейчас. Один раз появился и сейчас прям реально стук такой, как будто бы что-то передернуло металлическое. Так, сейчас еще раз попробую. Так. Все, исчезло. И вот так целый день. То появляется, но на повороте тоже такой стук бывает. Особенно когда на светофоре стоишь, ждешь левого знака поворота светофора. Он появляется. Или право, в принципе, не имеет значения. Так, ну-ка еще раз попробуем сделать. Так, сразу скажу, я нахожусь в Корее, корейская сборка машины. Так, поэтому так, сейчас нормально. Сейчас по-другому сделаем, может быть, руль в таком положении, заглушим. Так. Пропал. Такая ерунда. То появляется, то исчезает. Но утром обязательно этот звук есть, когда завел машину, выезжая со своего места, уворачиваю руль налево, такой звук происходит. Жду комментария.